Господи, люди твоя и благослови достояние твое. Господи, люди твоя и благоставидо стояние, благостояние, ойе. Господи, позову, Боже мой, да не премолчишь от меня.

Апостола Павла чтение. Он братья, видите крестами книгами писать вам мою упою. Сиринцы хотят, соритесь об и будут вы обрезаетесь, Только за них Христос Христос гонятся, Небо обрезающиеся сами закон хранят но хотят вам обрезывайтесь, да в вашей плоти похвалятся, мне же да не будет творитесь о о Христе, Господа нашего Иисуса Христа, им же мне мир распяс и я с миру, о Кресте, по Иисусе не обрезание, что может, не не обрезание, но нова тварь. И рицы правилам сим си жительствуют, мир на них и милость и на Израиле прочие труды да никто же не дает, от боязвы Господа Иисуса на теле моем ношу. Благодать Господа нашего Иисуса Христа со Духом вашим, братья, аминь. Братья Бог, и кисть свету воссияти, и же воссия сердца наши, просвещению разума славы Божия. О, Лисы Иисусе Христове, и мы же сокровище сие студельный сосуде, да при силы будет Божий, а не от нас, но всем скорбящим, а не си, Нечайми, но не служающим, не чаями, но не отчаиваями, но ними, но не оставляемыми, не благаями, но не погибающие, все местность Господа Иисуса в тере носящие, да и живот Иисуса в тере нашим явится, мы живы, и в смерть предаемся Иисуса ради, да и живот Иисуса явится в мертве не плоти нашей, тем же смерть убом нас действует, а живот вас, и мучи же той же дух веры, пописанному в веру, тем же возглаголах, и мы веруем тем же и Ведящий эту воздвиги Господа Иисуса, и нас с Иисусом воздвигнет, и предпоставит с вами вся в вас ради, да благодать умножившаяся, множайшими благодарениями и существует, Слава Божию, братья, все это мудрости со вас, еже вы Иисусе Христе, еже Его Христе Иисусе, и же в образе Божий Сын, не не восхищением не, не быть равен Богу, но себе умалил, драк раба приим, подобие человеческим дым, и образом обретится, як же человек, смирил себе, послушник был даже до смерти, смерти, смерти же крестная, тем же и Бог его превознесет, и дарова ему имя, еже паче всякого имени, дает по имени Иисусове, всяко колено поклониться, небесных и земных и преисподних, и всякий язык, и словес, яко Господь Иисус Христос, славу Богу Отцу.